Всем здравствуйте. На днях разговаривал с одним заводом. Он рассказывал, что у него при движении возникают жуткие стуки. Такие вот. С частотой вращения колеса немножко быстрее. И стука этого нет. В принципе, под нагрузкой практически не слышно. Он проявляется в основном, когда нагрузка спадает. Что-то вот такого плана. В принципе, у меня этот стучок есть, да, но он не очень выражен, но он тоже присутствует. Почти не слышно. Редко появляется, но бывает. Сейчас у меня сзади бочечка 200 килограмм. Бочечка с отработкой 200-литровая. Сейчас мы поедем. В движении теперь никаких стуков, ничего не стучит, не гремит. То есть всего лишь немножко пригрузил заднюю ось. Никаких стуков. Все тихо, без проблем. Вот такая вот особенность. Отсюда вывод. Причина этого стука является задний мост. Точнее, задние полуоси. Видимо, либо на край сильно выходят, или передняя короткая, если стоит блокировка. Из-за тюнинга, из-за того, что поднята чуть-чуть машина, или, не знаю, или излом все-таки великоват. В общем, как только пригружаешь немножко заднюю ось, стуки сразу пропадают. Значит, решить эту проблему можно, проблему стука полуоси, вот таким вот образом, так как решено здесь. То есть вставлено проставки. То есть приспущен немножко задний мост. Особо в высоте он не потерял. То есть как бы он, машина, как видите, тут лифтованная. И вот проставочки. Сантиметровые. Раз, два и три. 3 сантиметра опущен вниз. Чтобы не тарахтело, не изламывало полуоси.